Я очень люблю рисовать наброски, друзья, где бы я ни был. У меня с собой всегда есть скетчбук, минимальный набор акварели. Ну, а если есть возможность выйти, как сейчас в Гурзуфе, покупаться, чтобы на солнышке погреться и порисовать, то я беру еще и треногу, как это называется, с раскладной палитрой, которая у меня и для масла, и для акварели. Она вешается на треногу, и я спокойно работаю. Так что буду показывать, как я сегодня работал. И поговорим. Олег Сизаненко, мой учитель, говорил, что натюрморт – жанр философский, а пейзаж – мировоззренческий. А у вас натюрморты мировоззренческие. Да и вся живопись, пожалуй. Но может быть. На самом деле, я не очень-то и отличаю натюрморт, пейзаж, фигуратив, потому что все пропитывается моим ощущением жизни. И как Мане говорил, что я пишу пространство, я пишу свет. Пространство между объектами, он говорил, между предметами. Но это так увлекательно, когда ты видишь, как свет падает на формы и освещает их по-разному. И внутри возникает столько, прям в этот момент, внутренних решений, что я вот так хочу написать. Нет, а я лучше так. И эти противоречия пересекаются, и в итоге выбирается что-то одно. Например, кстати, ты можешь листать там, я не знаю, Pinterest или какой-нибудь альбом с любимыми художниками, и вдруг тебя осенило: о, классно написано, классный прием использован, дай-ка я попробую вот этот прием также употребить в своей работе, и может что-то получиться. На самом деле, вот сегодня я сел, и ощущение такое, что неважно, какой материал, акварель это, пастель, я не знаю, масло, темпера и так далее, акрил, совершенно неважно. Если внутри выстраивается мышление по пятну, то эта магия так затягивает, что остальное не важно. Ты просто пишешь пространство, его трансформируя, которое ты видишь, не поглядываешь буквально вот все время на натуру туда, на натуру туда. Это списывание. Не. Ты как бы впечатлился и пишешь впечатление. Редко поглядывая на натуру, потому что ты весь вот это впечатление тобой управляет и выносит на какие-то новые решения. Мне кажется, это важно. Писать не в лоб, цвет не в лоб, а сочинять, опять же, любимым материалом, нелюбимым, экспериментальным материалом, новым материалом. Сочинять по пятну, искать гармонию взаимодействия. Они настолько сложны, многогранны, интересны. Бесконечные решения. И вот в этой бесконечности на самом деле мы и купаемся. Так, вы сказали, что философский жанр, тот мировоззренческий. А какая разница? Философское размышление, философия, да? Мировоззрение тоже размышление, взгляд на мир. Очень трудно передать словами, что тебя зацепило, когда ты начинаешь работать. Перед тем, когда вот стать в точку, тебя же зацепило что-то. Кстати, если не цепляет, зачем становиться? Лучше поискать, пусть пройдет время, поискать, чтобы зацепило. И тогда вот это состояние, оно и рождает решение. И восторг, который ты испытываешь в момент написания, может быть определяющим. И зрители это почувствуют обязательно. Главное, чтобы мы не поддавались на провокацию «дай-ка я сделаю, чтобы понравилось». Покупателю, галеристу, в общем, вы понимаете. А вот дай-ка я сделаю так, как не делал, поддавшись вот этим волне ощущений. Мне кажется, это почувствует зритель. И вот это он почувствует. Его не обманешь. Он чувствует, как вы честны или нет.
насколько вы глубоко любите живопись, насколько вы вот в этом моменте присутствовали. Вот не обманешь точно. Как у вас, расскажите. Есть такой элемент, когда вы поддаетесь на похвалу, на то, что знаете, что от вас хотят галеристы или зрители. Ну, в рутину превращается это все. Вы как бы делаете по накатанной. Вот это беспроигрышно, я так сделаю, это точно купят. Есть такое? Если есть и прям вот нужда какая-то, ну поделите это пополам. Одна часть сегодня работает для творчества, а завтра для продажи. Если есть возможность, не делите пополам, пишите для творчества. Калит Понтиевич. А в последнее время исчезли ролики с работами в стиле ню. Это творческий кризис? Или ню просто перешло в платный контент? Ну, оно перешло, на Бусти заходите, там есть. Я делаю посты прям как от и до. Модель позирует, я пишу. Не знаю, на самом деле у меня очень много купили работ, прям очень много. Ню, наверное, даже и не осталось ничего. И мне это интересно, потому что пластика женщины, девушки, ну, это вечная история красоты. И, ну, можно писать бесконечно, просто этим наслаждаюсь, поворотами, позами. Опять же, живописью. Это не просто срисовывание, это для меня это вот акт такого вот подношения пространству, который подарил мне дар видеть и изображать в стиле, который мне интересен. Так что буду постить, конечно, буду писать и буду вам показывать. В данный момент не пишу пока ню. Ну и здесь, в Ялте, в Гурзуфе не очень-то с набросками. Попробую узнать, чтобы там раз в неделю походить на обнаженку. Тут всегда было. Была какая-то студия. Если кто-то знает, напишите, и тогда там увидимся.